Всем большой привет подписчикам канала и свободным, так называемым, за первый раз зашедшим зрителям. Сейчас я хочу вам рассказать о таком явлении, так называемом ионном ветре, который возникает в момент попадания дыма в электростатическое поле при копчении, при холодном. Для этого я взял банку с двумя электродами, между которыми будет образовано это поле, то есть имитация коптильни. И покажу, что происходит в момент пропускания электростатического поля. То есть наполним банку дымом и подожгем паклю. Вот банка наполнена дымом и горит пакля. Возникло электростатическое поле. Дым сразу заряжается, ионизируется и садится на плюсовой электрод. То есть возникает так называемый ионный ветер, который целенаправленно направляет дым на продукт. Видите, дыма уже нет. Вот банка наполнена дымом. Включается поле электрическое. Видите, как дым мгновенно исчезает как бы из банки. Он осаждается на плюсовом электроде. Возникает так называемый ионный ветер. Еще раз показываю. Вот банка с дымом наполненным. Включаем поле электрическое. Видите, дым исчезает. Как бы. Он садится на один из электродов. На плюсовой. То есть банка освободилась от дыма. Вот еще раз наполнили банку дымом. Включается электрическое поле. Вон пошел разряд между электродами. Видите? Внизу. И дым исчезает как бы из банки. Но он никуда не девается. Он переходит на один из электродов. То есть ускоряется процесс в сотни раз. Но такой искры не должно быть при копчении. То есть не должно быть перескока между электродами. Между продуктом и минусовым ускоряющим электродом. Спасибо за внимание.